надо смотреть не только по устойчивой температуре, но и по толщине ледового покрова. То есть так, чтобы относительно безопасный выход, можно считать, если равномерная толщина льда, она составляет где-то 10 сантиметров. Ну, рыбак может это с помощью рыбацкого снаряжения, пешни, ледобура, то есть пробурить и приблизительно оценить толщину льда поведение на воде поэтому когда мы видим групповое скопление людей на льду ну, в том числе рыбаков я бы сказал что это всегда потенциально опасно потому что групповое скопление подразумевает то есть наличие толстого льда не рекомендуется вот как мы видим то есть в такие объединяться группы большие то есть так с такой плотностью скапливаться не рекомендуется нет просто смотришь не лезешь людей нету значит и нечего туда лезть а если людей много Значит, можно идти. Не, ну есть идиоты, которые в толпе умудряются найти какие-то полыни там что-то. А так смотришь, люди есть. В первую очередь стараться громко звать на помощь. То есть, если этот человек оказался в беде, стараться в первую очередь громко звать на помощь, голосом, жестами привлекать к себе внимание. Это увеличит шансы на спасение. Пытаться сбросить себя как можно больше лишней одежды, снаряжения и так далее. Это увеличит тоже шансы на спасение. Спиной, боком пытаться выбраться в том направлении, откуда вы пришли. Постараться сделать зарядку. То есть, если человек еще в состоянии это делать. Ну и, конечно, лучше обратиться сразу к врачу. Способ, ну, из пролома. Вы Повзанням на спині. Коли він вибрався на кригу, він перекочується на більш крепку кригу, на більш нізну кригу, де він може піднятися. Там відтечення, там. Какой-то риск есть и какие-то полыни а в закрытых водоемах. К сожалению, в последнее время мы наблюдаем тенденцию увеличения подобных случаев. То есть люди ведут себя очень беспечно. Плюс сюда можно добавить очень много случаев, связанных с употреблением алкоголя. То есть это тоже дает свою, так сказать, негативную цифру. Нормальные рыбаки одно с другим не путают после рыбалки там выпьют. А пьяным. Да не видно ж если выпьешь. Я несколько раз пробовал. Ну, надо или пить, или рыбу выпить.